Чи отримає Україна обіцяні 1,7 мільярдів євро прибутків від активів Росії в ЄС протягом трьох місяців. Не менше. Менше. Тут маніпуляція, тут з однієї сторони давлення не дати цього, этого препятствовать буде, з другой сторони, Они себе что-то оставляют. Ну, короче, по итогу получим, на меньше. Чи справді Путин боится проведення саммиту миру в Швейцарии? Да. Смотрите, здесь показано, кто на самом деле управляет Россией. Россией управляет семья. Ну, допустим, да, образно говоря, семья. Это определенное количество людей, которые долгое время управляют Россией. Видите, сейчас они будут воплощать все планы, действия для того, чтобы сорвать сами, для того, чтобы запугать, для, ну, в общем, применять разные разные негативные действия. Сейчас посмотрим действительно. Это видите, какие-то негативные действия, то, что касается. Европа, да, то, что касается заграницы. Ну тут ну, э, какие-то провокации, какие-то все, вот, что уже наблюдалось, только усиленно. Здесь идут даже на крайние меры попытка устранения физического физическое устранение кого-то, вот запугать в таком плане, сорвать. Они не просто испуганы, они в бешенстве от этого, в бешенстве от этого сами. Чи долучиться Джо Байден до саміту миру в Швейцарии? Ну, то, что мы уже и так знаем, да, представители, да, э, будут. Здесь вот у меня второй раз, я отвечаю на этот вопрос, второй раз здесь карта выбора. То есть как вариант, подчеркиваю, как вариант, то есть тут 50 на 50, что он может неожиданно в последнюю минуту там или же в какой-то день появиться там на короткий срок. Но это все под вопросом. Чому в офисе президента дуже наполягают на участи Мексики в саммите мира в Швейцарии. Влияние какое-то ее есть на кого-то. Я не могу понять на кого, но есть какое-то. Или же какая-то взаимосвязь здесь есть, что но оно в плюс должно быть в Украине. Каким-то, я не знаю, каким-то образом, ну-ка каким образом. Мексика, может. Честно, мне тяжело сказать, что они имеют в виду. Это тут надо раскладывать и раскладывать. Это может быть как-то связано с США. Но, одним словом, тут что-то есть в этом. То, что нашим политикам известно. Чи вплине Китай на перебіг війни в Україні цього року? У Китаї свої амбіції, своє продвигать. особо я не вижу, чтобы он повлиял, но с другой стороны здесь какие на перспективу какие-то негативные действия, то что касается давления на Кремль, но тут э, только свое, свои амбиции, свое влияние, увеличить сферу влияния особо я не вижу, ну потому что он тут нету искренности Здесь одна хитрость. А зачем нам хитрость? То он только свои интересы преследует. Чи справді, Россия активно ведет, по активно ведет торговлю по бартеру с Китаем? активно по бартеру Ну, как раньше. Видите, как раньше она везет. Мы говорили об этом. Ну, скрыто. Э, э, это то, что он поставляет в Китай, поставляет то какие-то запчасти, видите, какие-то там для выробництва их, да, военного в том числе. Если мы говорим там товары двойного назначения, да, то есть это тоже точно так же осталось все. По той же четверке мечей все время тут фигурирует четверка мечей, которая говорит о том, что да, это есть. Это было и это есть. Ой, четверка, четверка Чи дійсно Россия заманює африканцев на війну с Украиной выплатой у 2000 долларов? Ну да, обещает что-то. Заманивает обманным путем, да. Но э, сначала, видимо, кто-то ехал там. А столкнувшись с реальностью, уже все. Уже все. Чи справді Росія домовляється про обмен зброєю Суданом? Ну, у него безвыходное положение. Вот у дьявола, у Кремля, безвыходное положение. Он ищет везде, видите, ищет, где бы ему, чтобы урвать. То, чтобы поставлялось... Честно, это очень тяжело здесь по иллюзии. Ну что-то там может быть. Ну. Ему надо глобальное, мощное что-то. Мощное. Очень мало. То, чего у него очень мало. Я не вижу каких-то особых перспектив в этом. Чи вдасться цього року перервати ланцюг постачання запчастин для беспилотников з Ірану в РФ? Ну, ограниченные возможности. Видите, они, я так понимаю, что они на данный момент они ограничили и, и ограниченные возможности еще какое-то время будут. Но здесь, там же у Кремля вопли. Мы же, мы с вами, у нас с вами договор был, согласно этому договору, вы нам обязаны там поставлять, несмотря там, что у вас там произошло, да? Могу поставлять. Ваш мало уменьшает. Эм, какой-то период еще они, да, вот смотрите, для дроны как раз, какой-то период будут еще что-то, но это мало поставлять. Будем смотреть, какие события будут и в Иране происходить. Здесь могут интересные события в Иране начаться. Здесь пока вы выпадает. Ну, посмотрим. Чи Китай вторгнення на Тайвань у цьому році? Хитрость пока присутствует. Желание есть, но какие-то вот хитрые действия у него сейчас он проводит. Знаете, все вокруг ибо около. Там же он учения эти там проводят. Я не вижу, что вот прямо быстро где-то. Быстро это какие-то вот такие провокационные действия. Что вот-вот он начнет это. Будет вторжение. Сейчас еще раз как посмотрим. Действительно, Китай начнет тоже меня. самое ближайшее время. Нет, попал за самое ближайшее время нет. Эти же карты. Ну вот как-то он. Ну разведет вокруг него бурную деятельность по типу учения, это да. Вот, ну не вижу я. Пока я не вижу. Хотя здесь двойки выпадают, мало ли что, но по большому счету я этого не вижу. Чи справди в РФ збираються выключити Талибан с перелику завороданных организаций? Ну да, они ж хотят дружбу с ней водить, дружбаны. Ну да. Они и так, да, видите, да, таким каким-то образом, я не знаю, каким образом, ресурс какой-то их, ну, то есть, опять же, да, заманивание их, использование, одним словом, в своих целях, да. Чи справди французские вейскови инструкторы вже прямують в Украину? Я думаю, что какие-то есть уже и находились тут. Но только они находились, ну, как представители какой-то организации, наверное. Ну, по... ну да, в принципе, да. Но это, опять же, это как инструкторы. Это не на нуль, не на фронт. Чи продолжится мобилизация увязненных в Украине? Какая-то выборочная она. Ну, особої тенденції вона не имеет. Так-то да. так. Ну, без розвитку. Що мали на увазі в Кремлі, коли заявили, що НАТО зараз підвищує рівень ескалації? Они боятся разрешения для Украины бить по территории России. Это для них вообще смерти подобно. У них и так, если дроны наши прилетают, да, точно в цель, и они их фактически не сбивают и не видят. А ракеты для них это, они понимают, что это все. Вот вот этим они. это это имеется в виду. Чи обмежать порисувание российских дипломатів краины ЕС. Смотря кто. Ну, тут, видите, тут четко надо понимать, что это в основном дипломаты кто? Это дипломаты, которые собирают информацию. Это спецслужбы, по сути. Разведка. То есть это надо было уже сделать еще вчера. Это несет. Эм... Опасність для кожної страны. Чи посилять санкції проти РФ в Європі в червні? Ну, да, ну так, але по-любому вони ж научились. Ну, усилівай, не як картої говорять. Они ж находять лазейки. Они все равно находят лазейки, как уйти, обойти. Это именно касается то, что вот им надо. То есть для верхушки Кремля, да, не для простого народа. Для простого народа они уже ощущают все, что связано там с медикаментами, с какими-то товарами, прочее, прочее. Но уже была информация, что они собираются на территории России водить, как раньше в советское время было, что-то по типу березки. По, для какого-то избранного круга. То есть Россия возвращается в советские времена и откатывается еще дальше. А с другой стороны, вопрос: если санкции, да, в, в эту так называемую березку, она как-то по-другому там не будет называться, эти же товары тоже надо завести, и они же тоже подсанкционные. То есть, каким-то образом все это им попадает. То есть для себя, для себя они все делают, для того, чтобы. Их там любовниці, жони, діти не выйли, а более-менее создать им комфортних условиях. Чи вдасться протягом місяця стабілізувати стан енергосистеми в Україні? Ну, смотря где? Во-первых, еще ожидається опять ще нанесення ударов. Ну, то есть тут, с одной стороны, тут прилагаются... Ну, у меня все время то, что касается энергосистемы. Видите, с одной стороны прилагаются усилия, да, чтобы восстановить, все сделать, а с другой стороны здесь некий меркантильный интерес присутствует у всех, кому принадлежит эта энергосистема. Обовязково подписывайтесь на канал, адже незабаром на вас ждет еще больше эксклюзивных интервью от наиболее известных экспертов Украины и